Всем привет! Рада приветствовать вас на нашем канале. Сейчас самое время показать вам рецепты из кабачков, которые получаются наиболее удачными и которые я готовлю все лето. Сегодня я покажу не все рецепты, поэтому подпишись на наш канал, чтобы не пропустить новое видео. Давайте приготовим вкусную и очень сочную пасту из кабачков. Для приготовления такой пасты нам понадобится всего один кабачок. И для начала мы при помощи овощечистки нарезаем его на очень тонкие слайсы. Как вы уже заметили, кожуру с кабачков я не срезаю, так как в ней содержится много витаминов и минералов. И вот такие тонкие, практически прозрачные слайсы у вас должны получиться. После того, как нарезали кабачок таким образом, берем обычный нож и придаем форму спагетти. Делается это очень просто. Если не получается идеально ровно, ничего страшного, на вкус это не повлияет. Кабачковые спагетти перекладываем в тарелку и пока убираем в сторону. Дальше займемся грибами. Нам понадобится примерно 200 грамм. Я буду использовать грибы-шампиньоны. Нарезаем их мелким кубиком. Такую пасту лучше всего жарить на чесночном масле. Для этого мы разогреваем сковородку, добавляем немного растительного масла и нарезаем один зубчик чеснока. Можно нарезать при помощи ножа, как это сделала я, либо пропустить через пресс. Обжариваем чеснок, чтобы он раскрыл свой аромат и паста стала еще вкуснее. После того, как чеснок обжарился, добавляем к нему нарезанные грибы и обжариваем их, пока не выпарится вся жидкость. А еще больше простых и вкусных рецептов из кабачков ты найдешь на нашем канале. Каждую неделю у нас выходит новое видео простых, домашних и вкусных рецептов. Обязательно переходи и подписывайся. Пока жарятся грибы, подготовим томаты. Нам понадобится всего один большой помидор. Нарезаем его на крупные кусочки. В этом рецепте идеально подойдут помидоры черри, но обычный помидор тоже хорошо сочетается с данными ингредиентами. И на вкус это никак не повлияет. Из грибов выпарилась лишняя жидкость, появилась уже румяная корочка, и это значит, что можно добавлять нарезанные помидоры. Немного их перемешиваем и сразу же добавляем творожный сыр, примерно 2-2,5 столовые ложки. При помощи лопатки все хорошо перемешиваем, пока сыр не объединится с остальными ингредиентами. Как только масса объединилась, сразу же добавляем спагетти из кабачков, для того чтобы помидор не успел размякнуть, а кабачок остался в меру хрустящим. После того, как добавили кабачковые спагетти, все аккуратно перемешиваем, буквально в течение 1 минуты, чтобы кабачки стали немного мягче. Уже в конце я добавляю немного соли и немного черного молотого перца. Специи я назвала базовые, вы можете добавлять свои любимые специи для овощных блюд. Здесь ориентируйтесь на свои вкусовые предпочтения. После того, как добавили специи, еще раз аккуратно все перемешиваем. И можно даже накрыть крышкой и на очень маленьком огне буквально 5 минут все это протушить. Очень важно не пропустить, чтобы кабачки не развалились и не стали слишком мягкие. Кабачки должны остаться немного хрустящие, скажем так, состояние аль денте. Получается такая очень сочная и вкусная паста из кабачков, и время приготовления ее не займет у вас много времени.
Перед подачей обязательно посыпаем твердым сыром. На вкус такая паста просто пальчики оближешь. Я уверена, вам очень понравится. Обязательно попробуйте приготовить. Из кабачков можно готовить не только оладьи и овощное рагу, но и очень вкусные закуски. Одной из таких закусок являются рулеты. Предлагаю приготовить кабачковый рулет с плавленным сыром. Для кабачковой основы нам понадобится 500 грамм кабачков, которые нужно натереть на крупной терке. Дальше к натертым кабачкам добавляем немного соли. Перемешиваем это все руками и оставляем постоять на 5 минут, чтобы кабачок выделил сок. Теперь нужно хорошо отжать выделившийся сок, чтобы кабачок был прям сухой. В предыдущих видео мне много писали, что отжимать кабачок от жидкости совсем не обязательно, но я так еще не пробовала готовить. Очень интересно ваше мнение на этот счет. Пишите его в комментариях, мне будет интересно почитать. К кабачкам добавляем 2 яйца и примерно 1 столовую ложку сметаны абсолютно любой жирности, у меня 15%. Сюда же добавляем 3 столовые ложки просеянной муки и все хорошо перемешиваем до однородного состояния. Муки у вас может уйти как больше, так и меньше, зависит от того, как хорошо вы отжали кабачки. Уже в конце, когда масса стала однородной, добавляем пол чайной ложки соли и немного черного молотого перца. По желанию можете добавить сушеный чеснок, либо свежий. Очень важно специи добавлять в конце, чтобы кабачок снова не пустил сок. Кабачковое тесто выливаем на противень, застеленный пергаментом. Я использую силиконизированный пергамент. Если вы используете обычную пергаментную бумагу, вам нужно дополнительно еще смазать растительным маслом, чтобы у вас точно ничего не пригорело и не прилипло. Кабачковое тесто распределяем ровным слоем при помощи лопатки или ложки. После того, как распределили вот в такой пласт, отправляем в разогретую духовку на 200 градусов и выпекаем примерно 15-20 минут. Время выпечки зависит от вашей духовки. И пока выпекается наша кабачковая основа, приготовим начинку. На крупной терке нужно натереть плавленый сырок. Нам понадобится 2 кусочка, это примерно 180 грамм. Чтобы было легче натирать, я предварительно положила сырки на 30 минут в морозилку, чтобы они немного подморозились. К сыркам добавляем 2 зубчика чеснока. Можете пропустить его через пресс, либо при помощи ножа мелко нарезать и добавить к натертым сыркам. Сюда же добавляем 3 столовые ложки сметаны, абсолютно любой жирности. Я использую 15% сметану. И затем все хорошо перемешиваем, чтобы масса стала полностью однородной. Берем остывший корж, переворачиваем его, затем выкладываем сырную начинку и распределяем ее по всей поверхности коржа. У меня корж получился достаточно тонким. Если хотите, чтобы он был потолще, то просто увеличьте все пропорции теста в 2 раза. После того, как распределили всю начинку, начинаем сворачивать очень плотный рулет. В этой же бумаге для выпечки я заворачиваю рулет и отправляю в холодильник на 2 часа для стабилизации. Можно оставить его даже на ночь. Рулет готов. Теперь нарезаем его на кусочки и можно подавать к столу. Такой рулет отлично подойдет в качестве перекуса и в качестве закуски для любого застолья. Получается очень пропитанным и с насыщенным вкусом. Прекрасным дополнением к такой закуске будет помидор. Его можно положить в начинку, либо нарезать на тонкие кружочки и выложить сверху.
Обязательно попробуйте приготовить такой рулет у себя дома. Я уверена, вы останетесь в восторге от такой закуски. Пишите свое мнение в комментариях, для нас это очень важно. Если хотите еще больше рецептов с кабачками, переходите на наш канал, потому что каждую неделю у нас выходит новое видео простых, домашних и вкусных рецептов. Обязательно подписывайтесь, чтобы не пропустить.